Так, ну вот беспокоил стук в передней подвеске, когда едешь по грунтовой дороге, да, автомобиль Toyota Corolla 2014 года, вот такой кузов, 150 вроде. А стук, я сначала думал, что у меня вот эти вот стоечки стабилизатора, я их менял. Так, в итоге я сейчас какую поставил-то? Ты уже третью поменял, стук что-то не кончился. Причина банальная, вот стучит, получается, суппорт тормоза. Сейчас буду вот здесь вот, когда менял тормозные колодки, получается, снимал направляющие суппорта тормоза, тут просто тупо масла нету. В тот раз, что нашел быстренько, здесь смазка какая была, Феликс, нашел, ее только замазал. Вот у меня на год хватило стук, целый год сезон проездил, получается. Вот весной опять начал стучать. Сейчас я его поменяю на нормальную смазку. Купил специально смазку. Так, какая у нас? ТРВ Bright Grace PFG 110, да? Так, видно? Ага. Так, вот так, наверное. Вот, это чисто для направляющих. И еще я купил смазка суппорта. Так, но это я для того, чтобы смазать вот именно вот эти места, потому что там, чтобы не проявлялся скрип. Универсальная написано, очень густая, хвалили в интернете. Попробуем, что это такое. О результатах отпишусь. Ну вот я, значит, вытащил эти направляющие, почистил их. Верхняя направляющая, вот она такая, нижняя вот такая, это резинка. По износу видно, что вот это место, оно зеркальную поверхность приобрело. Так, она сама матовая. Ну, износа как такового там нету, но вот эта зеркальность говорит о том, что она уже работала без смазки в этом месте. По факту в направляющих верхней вот в этой была смазка уже серого цвета. Она изначально, когда я заполнял, была белого цвета. Превратилась в серую, а нижняя превратилась в коричневую какую-то смазку. Видимо, не то у нее попала вода, не то она высохла, не то она что. Но тут как бы и структура у нее уже была. Ну, она, короче, не смазывала нифига. Структура у нее была какая-то такая, типа, как сказать, как порошок какой-то. Ну, не прям порошок, ну, такой жиденький порошок. И там структура какая-то была, как творог. Вот так, наверное, вот так какая-то. Сейчас я ее обратно смажу. Буду применять для направляющих именно вот эту смазку. Так, она у меня запечатана. Сейчас я ее начинаю распечатывать. Думаю, да, я сниму. Закладываем сюда в резиночки. Хорошенько почистил сами отверстия направляющих вот эти. То есть сейчас обратно соберу. Наполню манжеты. Тоже немного смазкой. Посмотрим, что получится. А так они внутри довольно большой. Вот, как бы люфт тут есть. В нижнего люфта нет, ну потому что вот эта резинка мешает. Но без резинки она нормально, в принципе, тоже там люфт есть. Так, сейчас соберем именно со смазкой. Как раз там люфта нет, вообще все бесшумно. Я, значит, собрал его обратно. Видите, никакого стука, никакого шума уже. Вот там люфта никакого нету. Вот. Так, теперь я, значит, снял колодку. Колодки у нас получается вот эта пластина антискрипная. Ее тоже смажу вот этой смазкой. И вот эти пружины, они тоже должны быть, направляющие должны быть почищены. Вот снял вот эти направляющие, вот здесь вот они стоят у нас. Их тоже рекомендую всегда каждый год. Ну, вот в ТО оно входит в перечень работ, которые должны проводиться по обслуживанию тормозных колодок, тормозных систем. Это обязательная очистка. То есть вот эти вещи тоже надо направляющие смазать. Я их почистил тут, естественно, от
от износа колодок было нагар. А вот по колодкам, значит, поставил я колодки Brembo. Так, сейчас посмотрим, как она. Brembo P83 150. Вот, ну, видно фотографию, потом приложу. По износу, равномерный износ. Когда у меня были старые колодки, родные, да, у меня был большой износ. И довольно-таки неравномерный износ был по вот этой зеркальной поверхности. А вот сейчас она выровнялась, по сути, с новыми тормозными колодками. Вот. Ну, это круто, что. Сейчас я ее смажу, заново соберу ту сторону тоже. И перейдем на другое колесо. Так, ну вот, значит, я разобрал задний тормоз. Так, это направляющая заднего тормоза, видите, да, у меня машина 2014 года, сейчас вот на дворе 20 год, 6 лет. Смазка тут вся черная, на ее ни разу не меняли. Это задняя колодка, здесь она вообще не двигалась, я ее еле-еле вытащил. Так, давайте покажу, в каком состоянии смазка сейчас прям. Ну, в принципе, она нормально ходит, но вся черная. А должна быть вот такая вот белая. То есть в таком состоянии. Верхнюю я почистил уже. Почистил, смазал, обратно поставил. Там она тоже, ну, высохшая. Вот сейчас ни люфта, ничего нету. Когда нормально смажешь. Опять же смазываю вот этой смазкой. Так. Когда снимал, я, получается, снял так, чтобы ручник не отпускать, завернул цилиндр тормозной задний. Он у меня здесь получается, если его вращать по часовой стрелке, он выходит. Если против часовой и надавливать, он внутрь вот зашел. Предварительно манжету обязательно тут пройдите отверткой. Я ее смазал силиконовой смазкой. И крутил, и надавил. Она у меня внутрь зашла. Сейчас будем смотреть. Еще, может, недостаточно. Еще чуть-чуть проделаем. Сейчас получается эти направляющие опять везде надо почистить. Я их вот, когда вот это снял, получается металлической щеткой. Вот тут вот внутри есть направляющая. Ее почистил. Нормально. Сейчас это тоже почистим. Вот эту нижнюю металлической щеткой.